доченька, а папа сказку расскажет. Все, кажется, собрались. И сибирский кот Васька, и лохматый пес Постойка, и серая мышка Нарушка, и медведь Мишка, всем известный Шалунишка, и забияка Петух, заяц косой из леса прибежал, и к тебе, Аленушка, прыг погреться, да сказку послушать. Родился зайчик в лесу и всего боялся. Совсем у зайчишки от страха ушла душа в пятки. Как же это получается? Ай-яй-яй, что все вокруг меня пугаются? О-о-о, в родном лесу не встретишь даже зайца. Ах, эти зайцы! Что ж эти зайцы мне на пути? Давно не попадаются. Боялся неделю, боялся год. Надоело ему бояться. Ну и дела. Теперь расскажет всему лесу, какой я трусишка. Расхрабрился наш зайчишка. Эх, расхрабрился. Боятся в лес не ходить.
корочки. И все тут. Эй ты, косой глаз, ты и волка не боишься? Совсем не боюсь. И лисицы? И лисицы не боюсь. И медведя? Никого не боюсь. Ах, какой ты смешной. Ох, какой ты глупый. Да ежели мне волк попадется, так я сам его съем. Ура! Я! Что ты хвастаешь? Эх вы, трусы! Я тоже волка не боюсь! И я! Молодец, косой! С этого дня храбрый заяц начал сам верить, что он действительно никого не боится.